Друзья, мы вернулись. Не прошло и 15,5 минут ожидания обещанной встречи, обещанного концерта в День семьи, любви и верности. Это не мы такие, это техника такая, но вроде бы все заработало, все подключилось. Надеемся, так оно и есть. Совершенно не понимаю, кто-нибудь нас видит или не видит. Слышит или не слышит, но запись, наверное, все-таки потом останется на века, и кто-то, кто хотел, но не увидел, сможет посмотреть в любое время на YouTube. Чуть надушена, ты светлым облаком порхнула в комнату с гвоздикой алой, волоса заколотой. Сравнили с ангелом, но все ж земная краса тебе дана. Не тот небесный свет, который холоден, а сердце жаркое и руки добрые. Сколько их еще идти по жизни вдаль с тобою вместе нам? Ты будешь для меня всегда невестою. А вообще, что первым делом хочется сказать в День семьи, любви и верности? Всем пожелать любви, верности и всем, у кого нет семьи, пожелать крепкой, замечательной семьи. Вот такое, про такую крепкую семью, которая несет в корзинке на своей жизни половинки, то есть свою маленькую доченьку Танечку, в свое время написал Юрий Висбор. Недавно мы отмечали его день рождения. Мы с Сергеем не были во дворике, но участвовали в длительном песенном марафоне. Вот. И сейчас, как эхо этого марафона днерожденческого Юрия Висбора, мы споем вам песни о любви. Здравствуй, здравствуй, я вернулся, я к разлуке прикоснулся. Я покинул край, в котором лишь одни большие горы, меж горами перевалы, в том краю ты не бывала,
Там звезда есть голубая, в ней угадывал тебя. Здравствуй, здравствуй, друг мой вечный, вот и кофе, вот и свечи, вот созвездие голубое, вот и мы вдвоем с тобою. Наши дни бегут к закату, мы как малые ребята, взявшись за руки, клянемся, то ли плачем, то ли смеемся. Здравствуй, здравствуй, милый случай, здравствуй, добрый мой попутчик. Разреши идти с тобою за звездою голубою и на рынок за хлебами, и с корзинкой за грибами, и нести с тобой в корзинке наших жизней половинки. Здравствуй, здравствуй, я вернулся. Надеемся, что сейчас народ соберется какой-нибудь, и мы с удовольствием будем петь для вас о любви. А почему к нам пришло, нам пришла в голову такая идея? А потому что срослось два события. Это день семьи, любви и верности. И то, что я сегодня сходила, сдалась в стоматологическую клинику. И понятно, что делать там что-нибудь вообще не на что, только в кредит. Поэтому мы решили, что попробуем-ка мы все-таки какие-то немножко платных концертиков поделать. Так что такой благотворительный концерт в пользу меня. Висбор, продолжаем? Да? Ну, давай. Смотри-ка, моя дорогая, к нам радуга в гости. Какие законы Ньютона, лучей преломления. Ах, глупенький радуга, это ведь временный мостик от неба до поля, от вечности и до мгновения. Смотри-ка, моя дорогая, вот веточка май. Ах, глупенький, это привет от далеких созвездий. Какая ж ты умная, правда, моя дорогая. Конечно, мой милый, ведь в небо смотреть интересней. То листья, то вести, то снег, то весна, то блестки надежд на цветных парашютах, разломанным яблоком всходит луна. По сходням на берег стекают минуты, как капли, капли времен, без границ и без дна. Но хлеб-то, моя дорогая, рождается в поле. Смотри-ка, засеяно поле пшеницы озимой. А небо засеяно звездами, голубенький Коля. А что-то сегодня с тобою мы несовместимы. Но как же на небе нам жить без крылечка и хлеба? Пристроимся где-нибудь здесь в ожидании чуда. Согласна, но будем поглядывать в синее небо. Поскольку уж если придут чудеса, то оттуда. То листья, то вести, то снег, то весна, то блестки надежд на цветных парашютах, разломанным яблоком всходит луна. По сходням на берег стекают минуты, как капли, капли времен,
без границ и без дна. Поскольку уж если придут чудеса, то оттуда. Поскольку уж если придут чудеса, то отсюда. Кто-то прорезался. Галина. О, Калифорния на связи. Галка, привет. Я надеюсь, что ты не переключишься и будешь нас слышать. Мне твердят, что скоро ты любовь найдешь и узнаешь с первого же взгляда. Мне бы только знать, что где-то ты живешь, и клянусь, мне большего не надо. Мне бы только знать, что где-то ты живешь, и клянусь, мне большего не надо. Снова где-то в небе журавли летят, я брожу по краскам листопада. Мне бы только мельком повидать тебя, и клянусь, мне большего не надо. Мне бы только мельком увидать тебя, и клянусь, мне большего не надо. Дай мне руку, слово для меня скажи. Ты моя тревога и отрада. Мне бы только раз прожить с тобой всю жизнь, и клянусь, мне большего не надо. Мне б хотя бы раз прожить с тобой всю жизнь, и клянусь, мне большего не надо. До меня только сейчас дошло, что, наверное, я с тобой всю жизнь и живу, потому что ты меня покорил, и этой песней в том числе. Там в небе, снова в небе журавли летят. Давай тогда, может быть, журавли, раз они летят в небе. Это еще один любимый автор в нашей семье, Александр Суханов. И когда мы еще не поженились, но уже у нас начал складываться дуэт, первые песни, которые мы начинали петь с Сергеем, которые открывали его такой сборник, тетрадь, такую большую-большую амбарную тетрадь, которая называлась «Песенник». И вот начинали мы с Александра Сухарева. В синем небе журавли милы, они взяли, чтобы эти журавли нас с собою взяли. Мы же с ними заодно и душой, и телом, и земное нам давно, милый, надоело. И земное нам давно, милый, надоело. Мы, скажи им, чужды лжи, мы зыже стаи. Только крыльев нам скажи, милый, не хватая. В синем небе журавли, милый, они взяли, чтобы эти журавли нас с собою взяли, чтобы эти журавли нас с собою взяли. Мы же с ними заодно, мы душой и телом, и земное нам давно, милый, надоело. Скажи им, чужды лжи,
мы лизые жесталы, только крыльев нам скажи, милый, не хватает. Только крыльев нам скажи, что моя песня «Весенняя лирическая», наверное, все-таки появилась как эхо вот этой песни, которую я сначала-то в те времена еще слушала только от тебя. «Весенняя лирическая», ну, конечно, о любви. Солнечный зайчик стучится в окно, эта весна прямо в сердце стучится, все перепуталось ясно дно. Рвутся друг к другу и листья, и птицы, тянется к свету трава из земли, тянутся к небу усталые души. Если бы люди летать мы могли, стало бы в мире, наверное, лучше. Я, опустив неокрепшие крылья, с грустью смотрю вслед пронесшейся птицы. Если б такие же у меня были, если б из мечте суждено было сбыться, я бы взвелась под небесье мгновенно легкой, почти невесомой птицей, чтобы, признаюсь себе откровенно, в ту же секунду к тебе устремиться. Я бы всю жизнь над тобою парила, небо твое от земли сберегая, каждое утро бы песни дарила, даже пусть рядом с тобою другая. Если ж тебе никакая другая, кроме меня, не осмелится сниться, мы бы у первой попавшейся стаи стали бы вместе полетом учиться. Солнечный зайчик запрыгнул в окно, где-то у сердца тепло примостился, чтобы и этой наставшей весной каждый к несбыточному причастился. А поцеловать? Ну, теперь, наверное, одну из немногих моих песен, самая первая песня, которая имела такой локальный успех среди моих бывших одноклассников в городе Свердловске. Написал я ее на первом курсе на стихи Александра Блока. Ну и поскольку там упоминается инструмент скрипка, я вот спустя годы все-таки эту скрипку в голове сочинил, ну и записал на компьютере. Скрипка пела, ты в эти дни была моя. Ты с каждым часом хорошела, ты в эти дни была моя. Ты с каждым часом хорошела.
помню я. Ночь волновалась, скрипка пела. Ты в эти дни была моя. Ты с каждым часом хорошела. Ты в эти дни была моя. Спасибо. Вот это ты писал, когда ты меня еще не знал, но я почему-то все время это на свой адрес. Давай не бродяги. Давай. Или вместе. Ну, подпевай, конечно. Все вот это уж точно будут все подпевать. Не бродяги, не пропойцы, за столом семи морей. Вы пропойте славу женщине моей. Вы пропойте славу женщине моей. Вы в глаза ее взгляните, как спасение свое. Вы сравните с близким берегом ее. Вы сравните с близким берегом ее. Мы земных земней и вовсе к черту сказки о богах. Просто мы на крыльях носим то, что носят на руках. Просто мы на крыльях носим то, что носят на руках. Просто надо очень верить этим синим маякам. И тогда желанный берег из тумана выйдет к нам. И тогда желанный берег из тумана выйдет к нам. Не бродяги, не пропойцы за столом семи морей. Вы пропойте славу женщине моей. Вы пропойте славу женщине моей. А твоя женщина столько тебе стихов и песен в жизни посвятила, что, наверное, никакой передачи не хватит. Давай споем что-нибудь мое опять к тебе посвященное. Ой, вот тут у меня такая книжка моя первая, «Квадратные облака» вышла. И в ней было стихотворение, которое называлось «Если вдруг...» Оно никак не называлось по первой строчке «Если вдруг увидишь, улетаю». Вот, и я всю жизнь, оно написано очень давно, и я всегда понимала, что оно должно быть песней, но как-то я ускакала вперед, то ли повзрослела, то ли постарела, и я понимала, что у меня вот такой какой-то светлой песни, какая она должна быть, не получится. И вдруг, откуда ни возьмись, появился человек, которому это удалось. Это Тигран Осипов, удивительный мужчина такой, брутальный, такой, как мы его называем, Карабас-Барабас, или как Бурмалей нашей, Брусничной поляны. Вот она, в 3-м году, да, ля минорна, вот это вот. Спасибо ему, я бы такого никогда в жизни не смогла. Музыкального решения найти этих стихов. Они такие, такая трогательная мелодия. Наверное, только мужчина такую смог написать. Если вдруг увидишь, улетаю, где-то вдалеке прозрачно таю, знай, что я тебя не покидаю и не исчезаю навсегда. Просто, как я это понимаю, мне опять чего-то не хватает. Это я по солнышку скучаю, значит, наступили холода. Я вернусь, как только снег растает, и когда твой взгляд теплее станет, и когда душа твоя устанет, без меня томиться в тишине. Над тобою солнышко проглянет, и к тебе лучом меня поманит, и ладошку теплую протянет, и
обратно по весне. Помни, если я не улетаю, это значит, я не улетаю. Это я обратно прилетаю, чуточку, конечно, поскучаю. Почему так надо, я не знаю, или, может быть, немного знаю, или никогда и не узнаю, только обязательно встречаю. Спасибо Тигранчику. Ну и снова была так вот жалоба. Он в своих образах, наверное, переносил вот человеческие качества на другие какие-то одушевленные, неодушевленные предметы. Ну и вот он придумал легенду про муравья, да не простого, а московского. Но все мы понимаем, что это песня о любви. Мне нужно на кого-нибудь молиться. Подумайте простому муравью. Вдруг захотелось в ноженьки валиться, поверить в зачарованность свою. И мог я тогда покой покину. Все показалось будничным ему, и муравей создал себе богиню по образу и духу своему. И в день седьмой какое-то мгновенье она явилась из ночных огней. Небесного знаменья пальтишко было легкое на ней. Все позабыв и радости, и муки, он дверь распахнул свое жилье и целовал ветреные руки и старенькие туфельки. И тени их качались на пороге, безмолвный разговор они вели. Красивые и мудрые, как боги, и грустные, как жители земли. Красивые и мудрые, как боги, и грустные, как жители земли. Ее глаза на звезды не похожи, нельзя уста кораллами назвать, не белоснежно плеч открытых кожа, и черной проволокой вьется прядь. С дамасской розой, алой или белой, нельзя сравнить оттенок этих щек. А тело пахнет так, как пахнет тело, а не фиалки нежный лепесток. Ты не найдешь в ней совершенных линий, особенного света на челе. Не знаю я, как шествуют богини, но милая ступает по земле. Ее глаза на звезды не похожи, нельзя уста кораллами назвать. Не белоснежно плечи открытых кожа, и черной проволокой вьется прядь. И все же она уступит тем едва ли, кого в сравнениях пышных оболгали. Ее глаза на
звезды не похожи, нельзя устал кораллами назвать. И белоснежно плеч открытых кожа, и черной проволокой вьется прядь. Вильям наш Шекспир уже в свое время сказал, что любят нас не за белоснежную кожу и вьющиеся нежные пряди, а за что-то еще такое. После этой песни Галя превратилась в блондинку. Это стихотворение молодой Пушкин написал в альбом одной неизвестной барышни. А перед этим поэт Василий Туманский написал свое послание. Пушкин прочитал и сделал вот такой, на мой взгляд, удивительный комментарий. Туманский прав, когда так верно вас сравнил с радугой живой. Вы милы, как она для глаз, и как она применчивой душою. С розой сходны вы, блеснувшей весной, вы так же, как она, пред нами цветете пышною красой, и так же колитесь, Бог с вами. Но более всего сравнение с ключом мне нравится, я рад ему сердечно. Да, чисты вы, как он, и сердцем, и умом, и холоднее его, конечно. Сравнения прочие не столько хороши, поэт не виноват, сравнения неудобны. Вы прелести лица и прелести у души, к несчастью, я спою песенку «Время светлячков». Тоже она дала название вот этой вот книжке и появилась, и превратилась в песню уже гораздо позже, после того, как я уже привыкла, что это всего лишь стихотворение. Когда наконец просыпается небо, глаза распахнув после долгого сна, срывая простынки последнего снега, весь мир будоражит и будет весна. Когда по березам лесам изумленно моргают с просунок ресницы берез, на землю спускается время влюбленных, волшебное время особенных грез. И вот уже вокруг сплетениями рук, смятением сердец, сиянием улыбок наполнены дома и улиц кутерьма. Старец ее нет в плену одних ошибок. Волшебное время особого света, как парок земли, как гульба пузырьков, как искры взвивается вверх, и при этом людей превращает в больших светлячков. Наверно, они вам не раз попадались, и днем видно крылышки ярко горят, антеннками усиков соприкасаясь, попало над самым асфальтом поряд. И вот уже вокруг все засветилось вдруг, и в глубине зрачков застряла боль отчасти, и словно дурачки роятся светлячки,
И видно писачком, что стало больше счастья. Летят над тропинками, над тротуаром, по весям весенним не чувствуя ног. И самые юные хрупкие пары, и те, кто побольше силил дорог. Все разные, но друг на друга похожи священьем светлячковым своим. Невидимых крылышек трепетной дрожью от тех, что другие завидуют им. И кажется вокруг ни строк, ни упруг, весенний воздух сам мерцает точно свечи, и греет душу свет, и горя в мире нет, а время светлячков задержится навечно, и греет душу свет, и в мире горя нет, а время светлячков задержится навечно. Так, приближается день рождения Виктора Берковского, 13 июля, и вот уже несколько лет для нас это день особый, потому что вот мы от заочного восхищения талантом этого композитора, вот мы приобщились к такому очному действию, участвуем в концертах, таких дружеских посиделках, и очень дорожим тем, что прикоснулись уже к людям, которые непосредственно знали Берковского, пели вместе и сочиняли вместе с ним. Музыка Виктора Берковского, стихи Дмитрия Сухарева. Это такая удивительная песня, называется она «Самолетик». Много лет я ходил, прислушивался, готовился, и вот уже, ну, наверное, года три, как осмелился эту песню исполнять. Сейчас попробую такой небольшой эхо сделать, да? Целовались земляники, пахло хвоей, плыли блики по лесу, и по плечам целовались по ночам на колючем сеновале где-то около. Просыпались рано, рано, рядом ласточки сновали, беглый ливень из тумана крышу ветхую кропил, над околой цветы цвели, сладко зонтики гудели, целовались не глядели, это что там за шмели, обнимали над водою и лежали близко, близко, а по небу низко, низко самолетик молодой. Обожаю эту песню, жалко, что отвлеклась на все. Уже мы возьмем, удовольствие все равно получила. Спасибо Виктору Семеновичу за такую песню. Пролитую слезу из будущего привезу, ставлю ее в колечко. Будешь гулять одна, надевай его на безымянный. Конечно, а у других мужья перстеньки из рыжья, серьги с перламутра. А у меня слеза
жидкая бирюза просыхает под утро на перстенек, пока виден издалека. Потом другой подберется, а надоест хранить, будет что уронить ночью на дно колодца. Пролитую слезу из будущего привезу, вставлю ее в колечко. Буду гулять одна, надену его на безымянный конечно. Так что мы сейчас с тобой еще про любовь споем? А давай мы споем старую песню, давнишнюю про любовь. А мы не споем без репетиции. А почему? Да ладно. Как-нибудь споем. Ну, без репетиции. Ну, что теперь? Песня из репертуара Леонида Утесова и его дочери Эдит Утесовой. Встретили солдаты и невесты жен, не соврал он старенький разбитый патефон. Но не было и нету у меня жены, но тревожит сердце эта песенка с войны. Днем и ночью я не зря ее пою. Днем и ночью я ищу мечту мою. Днем и ночью сердце верность сохраня к той, что бой вела меня и спасала от огня. Днем и ночью словно маяк в дальних морях. Днем и ночью я ищу мечту мою. Днем и ночью. Днем и ночью. Да, это я так пошутил про простую мелодию гармонии Богословского. Там оказался ля мажор с переходом в до диез минор, а потом ля минор с уходом фа мажор. В общем, весь спектр. Вот, казалось бы, все это просто. Это вам тили-тили. Так, надо чаще это вам не репетировать. Да. Вообще, честно говоря, у меня столько песен, которые просто практически никогда не поются, потому что либо нет повода, либо это сборная солянка-концерт, где поются вот уже вот такие вот песни, которые всегда поются. Ну вот я сейчас смотрю на список песен, которые... Ну что теперь? То есть опять я их не спою, да, никогда? Ну, спасибо. 20 мая мы с Галей вышли в прямой эфир в честь знаменательного события, юбилея, 75-летия со дня рождения Виктора Луферова. Но поскольку мы себя относим к разным таким творческим объединениям, и свое у нас есть «Брусничная поляна», и Межвузовский клуб студенческой песни и «Бард-академия», но очень для нас дорог клуб студенческой песни «МИФИ». А Виктор Луферов как раз свою творческую жизнь начинал в «МИФИ» и расположен по соседству в Дворце культуры Москворечья, где он постигал джазовую музыку, а я некоторое время после него занимался в мужском хоре МИФИ, тоже вот в этом самом ДК Москворечья. Ну, а Галя об этом мы подробно рассказывали, такая трансляция есть в интернете. Галя один раз выступала в театре песни «Перекресток» под руководством Виктора Луферова, и вот он ей сказал несколько очень таких важных, приятных и напутственных слов. Сюжет такой, на скамеечке, вот под дождем, как примерно сейчас, ну, наверное, скорее всего, не летом, а осенью, сидит такой мужчина, помятый в шляпе, к нему подходит другой, незнакомый ему, тоже в шляпе, садится и поет такую песню.
Ведь многие, я знаю, раз-два и разбежались, любовью называя свой маленький роман. Такой, чтобы не очень какие догадались, не очень опустили, чтобы сердце и карман. А ты все отдал бы, пусть только улыбнется. Ну что с тобой делать, советчик я плохой. Мучение такое не каждому дается. А вот тебе, приятель, за то, что ты живой, едва ли тут все дело в твоей дурацкой шляпе. Но все ж купи другую и снова ей звони. И шутка ли не шутка, быть может, не прошляпишь. На этот раз настанут любые прекрасные дни. Не плачь, дядя, спрячь свои слезы. Я тоже себе шляпу завтра новую куплю. И пусть мне прямо в сердце шепывают розы, я все равно поеду к той, которую люблю. Не плачь, дядя, спрячь свои слезы. Не плачь, милый, не ты один, сиротка. Не плачь. Виктор Луферов как-то даже вот во время того выступления сравнил молоденькую Галю, которая был голосом, конечно, потрясающий, с Верой Матвеевой. Мне вот очень приятно, что он не меня сравнил, не голосок, а он сказал, что мои песни ему напомнили, песни Веры Матвеевой. Вот это мне дороже всего. На траве зеленые лета стану петь тебе я песнь, как ромашек тихий лепет. Мне поможет рассказать, как трудна была дорога через год, через беды, как мерещилась повсюду. Глаз печальных бирюза, неужели не заметишь, не услышишь, не поймешь? И подумаешь, что ветер все это шепчет. Я могла бы петь и громче, да боюсь, услышат птицы, разнесут молву по свету. Наболтают, оболгут, лучше пусть тебе приснится эта песня летней ночью, как пою ее тихонько на ромашковом лугу. Неужели не очнешься, не поверишь, не вздохнешь? Подумаешь, что просто всякое слится. Пусть тогда и я увижу летней ночью сон чудесный, будто ты поешь мне тихо, как ты без меня устал. Пусть звенит, как ключик песни, и не громче, и не тише. Только я тогда хотела спать всегда. Так, ну что? Ну, раз сравнили, то теперь мне надо мое что-то спеть. Знали, узнаете едва ли, из воздуха ли стали стена между нами. Возможно, вы устали и замечать не стали, иначе бы пропали мы оба с вами. Иначе бы пропали мы оба с вами. Мои глаза просили щепотку вашей силы. Я знаю, это было неоднозначно, и все-таки спасибо, что все было красиво. Серебряное синее и прозрачно.
но эта песня посвящалась не тебе. А давай сейчас поем то, что тебе посвящалось. А что? «Наедине с ночью». Ми минор. Я очень стеснялась, чтобы эту песню услышала моя мама, потому что я вообще тогда своих чувств влюбленности это еще стеснялась, оберегала ее от каких-то других глаз. Но потом выяснилось, что, оказывается, эта песня у моей мамы оказалась любимой. «Наедине с ночью». Только слава Богу. Чуть заметно вздрагивает ночь, грея пальцы в пламени свечи. Вас сомкнуть обеим нам не мочь, как будто сидим мы и молчим. Я смотрю печально на нее, а она глядится мне в глаза, видит отражение свое и как будто хочет что сказать. Все, что мне поведает она, кто-то в этот миг объятий ждет, а кого-то предала жена. Счастье довелось и спит, пусть же имя тихое твое прозвучит лишь в сердце у меня, отразится лишь в глазах ее и растает с первым светом дня. «Очарование романсов» позапрошлом году стали лауреатом в номинации автор. Кто? А, это не ты мне играл, потому что. Так, ну что тогда, может, еще Александра Суханова. Авторская песня, она нас ввела в такие, казалось бы, необычные сферы. Никогда не предполагали, что мы будем теперь периодически бывать в культурном центре Армении при посольстве. Уже один раз пели в присутствии посла Армении, участвовали в различных мероприятиях. И, конечно, мы несем авторскую песню. Вот перед нами могут выступать музыканты, играющие на дудуке. Потом целый такой детский коллектив на таких каких-то народных инструментах. Да, и потом выходим мы. И несем авторскую песню. Хорошо, что в авторской песне есть соприкосновение с армянской культурой. Вот, уже больше года назад отмечалось 150-летие поэта Георга Эмина. Юрий Левитанский сделал переводы его стихотворений. И вот некоторые барды действительно их исполняют. А Суханов давно уже написал песенку «Три девочки в траве». Вот, наверное, это в день семьи, любви и верности. Вот такой философский взгляд армянского поэта в переводе замечательного русского поэта вот на роль женщины в
создании и сохранении семьи. Три девочки в траве, три тонких линии, одна из них была подобна лилии. О, детские мечты, они так радужны, и все печали их легки и радостны. О, детские мечты, они так радужны, и все печали их легки и радостны. Елта. Три девушки в пруду вечернем плавали, одна из них казалась жарче пламени. О, мудрая природа, сирень осени, собою предвещает прелесть осени. О, мудрая природа, зелень осени, собою предвещает прелесть осени. Три женщины на крапах ливня дробного, одна к себе прислушалась и вздрогнула. О, жизни торжество, что не мгновенье, в ней тайно происходит обновление. О, жизни торжество, что не мгновенье, в ней тайно происходит обновление. А дети спят, и сны снятся дерзкие, на старый луг ступают ноги детские. Три девочки в траве, три тонких линий, одна из них была подобна лилии. О, детские мечты, они так радужны, и все печали их легки и радостны. А я напоминаю, что сегодняшняя наша встреча, она не только посвящена Дню семьи, любви и верности, но еще и дружбе, которая не имеет 100 рублей, имеет 100 друзей. И тогда, возможно, тебе кто-то поможет погасить кредит в стоматологической клинике. Ребят, без вашей помощи никак. Я только что поняла, что не сообщила, не написала свой номер телефона под нашим вот этим прямым эфиром. Номер телефона, к которому прикреплена моя карта Сбербанка. Ну, сейчас наш эксперимент, поскольку мы слушаем, по крайней мере, разную авторскую песню. Вот тут вышел сборник «Авторская песня на рубеже веков», куда и Галя попала с двумя песнями, и Александр Городницкий, и очень много других известных и не очень известных авторов. Ну вот очень известный автор, который вот причислен к когорте молодых. Это Григорий Донской. Вот мы разучили его песенку, песня «Левши». Если технически, если с головой, можно сделать ларчик, ларчик заводной. Если человек ключик повернет, ларчик заиграет, ларчик запоет. Шай-лай-лай-лай, ключ повернет, ларчик заиграет, ларчик запоет. Шай-лай-лай-лай, ключ повернет, ларчик заиграет, ларчик запоет. Если технически, если с головой, можно сделать садик заводной. В нем с собой ключик повернет, ветка закачается, птичка запоет. Ветка закачается, птичка запоет. Но и технически с головой любовью не понять, как сердце движется любовью. Словно мастер ключик повернет, и одно волнуется, и одно поет.
Шай-лай-лай-лай, ключик повернет, сердце волнуется, сердце поет. Шай-лай-лай-лай, ключ повернет, сердце волнуется, сердце поет. И стоишь, как будто видишь первый раз, садик не зовут, колодец алмаз. Прогони из дому, выйди за водой, из ларца, из дома, в садик за водой. Шай-лай-лай-лай, ключик повернет, сердце волнуется, сердце поет. Шай-лай-лай-лай, ключ повернет, сердце волнуется, сердце поет. Шай-лай-лай-лай, ключ повернет, сердце волнуется, сердце поет. Шай-лай-лай-лай, ключ повернет, сердце волнуется, сердце поет. Шай-лай-лай-лай.